День добрий, сьогодні неділя, обично вдома не сидиться, виїхав покопати і випав сигнальчик. Один і ще один є. Це совєти. Випали совєти. 20 копійок. 61 року. Вчора таку саму виконув. Так, і ще один сигнальчик Ще 20 копійок 61 року. Дві по двадцять. Перші находки вже є. Сигнальчик і випала монетка. Хоче ще випасти. Так Савіти. До 2 копейки 70-го року. Тут у мене ще один був сигнальчик десь. Будем искать. Опа, и выпала еще одна монетка. Тоже советы. Опа, на. Это выпал. 20 копеек за Аврору. И где тут рик? 67-й рик, че Юбилейная Где на В твои самой ямки выпала еще одна монетка. Лежала трохи дальше. Тоже советы. 15 копий. 62-го Ну це все класно Знаєш такої нема На тесті шоу є сигнальчик і є монетка якась у це 25 копійок українських 2004 року 5 сигнальчик і випало щось похоже на монетку Опа, на. Не знаю, что такое. Что-то царское, кажется. Что-то старое. Что лежало? Я не знаю, что Польша, походу. 1700... 68 рік Я не знаю, что за монета. СР, кажется, пишет. С короной не видно. Дома почищу, покажу, что за монета, не знаю. Вот такая. Тут хрест. Корона. Корона намальована. Вот такая монетка. с той самой ямки выпала монетка. Сверху лежала бутылка с пробкой, фанила черная, выкинул, проверил, и выпала еще какая-то монетка. А, это же СССР. С той самой ямки. 66-й рок. -го вот так, в одни ямцы и польская, и советская монетка. Та самая ямка, и еще одна монетка. Это же советы тоже. 20 копеек 82-й рок Раскопал пивлиса, считай Та самая ямка И опять выпала монетка Советы 10 копеек 79-й рок Тоже находка Прямо рассыпуха Еще метра от ямки той 5 сигнальчик, 5 советы. 2 копейки, 84-й рок. Был ямку. На дни же блестеть. На дни блестеть трошки лопаты и пройх. На дни блестеть. 3 копейки, 50-й В хорошем состоянии. Є Третій сигнальчик. Даже не копав, а пихнув і воно щось випало. Більше похоже на 5 копійок. Так і є. 5 копійок 61-го року. Трошки болото, але це нічого страшного. Теж находка є. Новий сигнальчик і випала така монетка. все похоже на буратинку. Ничего не видно на ней. дома почаще выкопал ямку, из ямки выпала такая штука, значок. С Ленина комплект до комплект до советских монет и даже значок стоит 15 копеек вот такие Сигнальчик даже не копал. Сверху лежало. Советы. 5 советы. 83... 84-й рик, 3 копейки. Мои находки отчет, что сегодня нашел. Пистолетные гильзы, пуля с красным трассер, походу, не знаю. Немецкая, советских две. А это же отказни. Нас выстрел, типа, ударил боек. А она не стрельнула. Так, две монетки украинских. Дальше пошли советские. Две

юбилейный считается. 20 копеек 82. 20 копеек 61, 2 штуки. И 5 копеек 61. Одна буратинка. На, не, на ней не видно. Тут только две буквы видно. И все. И польский грош. 1768 рік в хорошем состоянии в пати на такого не нема значок все, что на за сегодня. Дякую за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь.